Мама где? Мама где? Нет. Сожгли мы ее в камине. О. Ой, Катя. Варя умнее. Что ж ты какое наивное существо-то, а? Что, она заплакала? Конечно. А Варя, о, пальцем. Так, а вот так же Наташа, и что-нибудь скажет, даст Кирилл, Сентиментальная девочка. сейчас эти тетради. Дом рисовал. Начала это тут набросок был забор, тут все выложено. Там было набросок вдалеке дом карандашом. Вот это, тут такое колечко, тут заходцы. А тут я хотела сделать площадки, ну как перед этим, перед дверью. А это уже типа вход в гостиную. Какая молодец какая. Слушай, Да тебе это надо... знаешь, как давно было? Так тебе надо дизайнером было быть. Да, да нет, у меня фантазии не хватило. Это я помню. Еще как хватило. Сейчас хотим. Только Катя Варя. Ну это так, может, это надо так. Можно. Программа такая. В конце раз так. Может, выливать еще? Так я не знаю. Рисовать?